И вновь участница из другого города, из города Самары, Александра Чеханова. Ей 12 лет, и уже 6 лет, ровно половину из них, она стоит на сцене, участвуя в разных концертах и фестивалях. Аккомпанировать ей будет ее папа. Она исполнит песню Владимира Ландсберга «Маленький фонарщик». Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно, но не только в этом деле, а еще и в том, что по небу ходит кто-то, эти звезды зажигая, чтобы с самого рассвета им гореть, едва мигая. Кто, не знаю, но предполагаю, что бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит вечерней спичкой, огонек зажжет зеленый и заторопится дальше, дальше, дальше. И так всю ночь бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит, фитиль подрежет и нагорщик целик снимет. Если звездочка замутится, он протрет мягкий фон или лоскутком, чтобы звездочка сияла до рассвета, чтобы звездочка сияла до зари. И еще у него есть забота следить, чтобы когда прошел дождь, фитили не отсырели. Еще вы, наверное, думаете, что когда падает звезда, у фонарщика сразу убавляется хлопот. Чего подобного, на ее месте сразу же вырастает новое. Только до поры до времени ее не разглядеть невооруженным глазом. И поэтому бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Новорожденные звезды он из реки поливает. Вы мне скажете, я вру. И так, конечно, не бывает. Возьмите телескоп, только очень хороший телескоп, и посмотрите сами. Вы увидите, что бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит вечерней спичкой, огонек слегка подправит и заторопится дальше, дальше, дальше. А ведь когда-то был высоким этот маленький фонарщик, был высоким, ужасно долговязым, таким, что лесенка ему не нужна была. Но, увы, от ночи к ночи уменьшался раз за разом. Так ведь скоро совсем от него ничего не останется. А все потому, что есть у него одна привычка. Спичку он зажигает, чиркая подметкой своего башмака. Странно, но подметки стоят совершенно целыми. Уменьшает сам фонарщик. Пусть на немного, всего только какой-то миллиметр. И все же говорят, что дело совсем не в этом, а в том, что каждой звездочке он отдает частицу самого себя. Но это же страшно. Каждой звездочке хотя бы частицу себя. И вот уже бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. И когда его не станет, что же люди будет с нами? В небе добрыми руками кто затеплит это пламя? А вы улыбаетесь. Вы-то знаете, что никакого фонарщика нет, что все это ядерные процессы, распад, синтез, выделение колоссального количества энергии, миллион веков, миллиарды световых лет и множество вселенных, которые разбегаются. Их уже не собрать, если только за дело не возьмется маленький фонарщик.